Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня перед вами выступят поэты Ивантеевского Содружества Творческих Сил. Тематика «Весна и любовь». Весны нарядное убранство сменило томный зимний лик, и лес – таинственное царство, пред взором вдруг моим возник. Весенние благоухания, цветочный, дивный аромат манят своим очарованием, напоминая дивный сад. Черемуха и ветер. В майском саду, в уголочке укромном, вдруг распустилась черемуха скромная. Словно невеста одета она, белое платье и шаль, как фата. А поутру в легкой дымке рассвета, в ветвях душистых запутался ветер. Гладит он кудри черемухи белой нежным своим дуновеньем несмелым. Сонное деревце все встрепенулось, дрогнуло веткой и сразу проснулось и потянулось к небесному свету, тихо смеясь над проделками ветра. Твоя улыбка, милый друг, подобно утреннему солнцу, что радует сиянием вдруг, осыпав золотом оконца. Твоя улыбка, дорогая, как тот весенний небосвод, что царство холода свергая сияет в отражении вод. Твоя улыбка – дар бесценный, как теплый вешний ветерок, что оживляет мир наш бренный, дает для красок новый срок. Твоя улыбка – ясный свет, ей посвящаю свой сонет. Стрелки мчатся по циферблату, вот закончился день опять. Где же я могу научиться, как мне время заколдовать, чтоб оно устало вздохнуло и замедлило бешеный бег, и остался со мной подольше мой хороший родной человек. Мы тогда сможем так неспешно по цветущим дворам гулять. Мы тогда успеем друг другу все, что очень хотим сказать. Мои плечи в твоих руках, сердце вздрагивает в груди. Совсем рядом твои глаза. Время, тише, чуть-чуть погоди. Солнце крутит волшебные спицы, освещая просторы кругом. Вновь летят перелетные птицы, возвращаясь в родимый свой дом. Пролетая над лесом и речкой, озирая родные края, от волнения бьются сердечки, ведь внизу их родная земля. Запоют, засвистят, застрекочут, половинку семейства найдут, и по птичьи вовсю залопочут, создавая домашний уют. Натащив пуха, щепочек, веток, улучшают родное гнездо, чтоб растить своих маленьких деток, их поставить потом на крыло. И затем вновь в далекие страны, где нет русской суровой зимы, а пока вереща неустанно с юным ветром выводят псалмы. От весны ближайший прок шаловливый ветерок, ширь над городом краса, ждущие листвы леса, чистый высохший асфальт, вновь душе боющий аль, сил подъем любовный сок, чтоб ими стучит весок, голубых небес круженье, лету плавное скольженье, оживление надежды, прочь тяжелые одежды. От весны чудесный фронт, написание этих строк, молодость в глазах и свет, сколько б ни было вам лет, встреча станет тет-а-тет, чтобы вместе спеть куплет и почувствовать родство на
наших душ всего-всего. Голубых небес круженье, лету плавное скольженье, оживление надежды, прочь тяжелые одежды. Голубых небес круженье, лету плавное скольженье, оживление надежды, прочь тяжелые одежды.